duración aproximada de 1 hora y en ella descubriremos la planta de producción de sal marina más grande. Ребята, мы приехали на озеро Салинас. Это озеро некоторые сезоны очень розовое. Ну, как вы видите, мы приехали в такое время, когда у него оттенок розовый. А вон там вдали наш трамвайчик. Где-то должны быть фламинго.
нас белой такой нету. Да, нет. Можно прям набирать пакетами домой брать. Цветочка для всего озера Салинас. На память. Возвращаемся в Торревьехи. Пока Соленое.